Даяние – это вообще-то природа Бога. И если мы именуемся сыновьями и дочерьми Бога, то мы должны нести это ДНК. Это должно быть, родиться внутри нас. Я хочу давать. Это моя природа. Это природа моего отца. В греховной природе все хотят дайте мне, стяжательство. В Божьей природе возьмите, я отдаю. Чьей природы больше в нас? Божьей или природы этого мира?